В вашем доме есть вазелин? Если нет, то после просмотра этого ролика вы помчитесь искать его в магазине. Ведь прямо сейчас мы раскроем все секреты об использовании вазелина. Вы будете сильно удивлены, насколько широк спектр его применения, и убедитесь, что вазелин крайне необходимо иметь в доме. Он выручит в самых неожиданных ситуациях. Современным людям повезло, даже если они никогда и не пользовались вазелином, то точно наслышаны об этом продукте, жившие во второй половине XIX века. Люди были изумленными и озадаченными, когда на прилавках аптеках появилось нефтяное желе, изобретенное и запатентованное ученым-химиком Робертом Чеспро. И хотя фармацевты убеждали, что средство отлично заживляет всадины, раны, смягчает кожу и защищает ее. Покупатели с большой неохотой решались испробовать на себе непонятную субстанцию с химическим названием. Изобретатель пошел на хитрость, придумав более естественное название своему изобретению вазелин, что означало вода и масло оливы. Состав изобретенного средства не изменился. Жидкий парафин, полученный из остатков разгонки лиственных парафиновых смол. Но покупать его стали чаще. Позже появился синтетический аналог препарата, состоящий из парафина, церезина и парфюмерного масла. И вот уже более 100 лет вазелин является незаменимым средством защиты и смягчения кожи. Удивительные свойства вазелина. Сегодня вазелин – доступное средство, продающее в каждой аптеке, не имеет запаха и вкуса, способно притягивать к себе воду, защищает от микробов и бактерий. Вазелин входит в состав множества защитных мазей и гелей. Его широко используют в производстве косметических средств, питающих кожу. В натуральном виде его используют в качестве защиты от холодного ветра, мороза, нанося на губы и кожу лица. Применяется он и для смягчения огрубевшей участков кожи, к примеру, на локтях и пятках. Не стоит забывать, что нанесение вазелина на ссадины и зажившие раны помогает ускорить процесс заживления и обеспечивает защиту кожных повреждений от попадания туда микроорганизмам. Каким образом проявляются удивительные свойства вазелина? Смягчающий и защитный эффект достигается за счет того, что при нанесении на кожный покров вазелин как бы закупоривает пары, покрывая поверхность кожи тонкой пленкой. В клетках эпидермиса при этом сохраняется влага от внешних воздействий, низких температур ветра или жаркого солнца тела защищено. Но важно знать, что вазелин не оказывает увлажняющего действия на кожу. Его функция лишь в сохранении уже имеющейся влаги в клетках. Она не испаряется, пока средство образует защитную пленку. Где еще применяется вазелин? Как его можно использовать в повседневной жизни? Вазелин для тела. Представительницам прекрасного пола, мечтающих поражать взгляды окружающих бронзовым загородом, в любое время года лайфхак с использованием вазелина. Перед тем, как нанести автозагар, намажьте проблемные сухие участки, локти и колени вазелином, чтобы средство легло ровнее. Можно приготовить скраб на основе вазелина, добавив в него морскую соль, спит и кофе, сахар. Однако надо помнить, что для постоянного применения такое средство не годится, поскольку вазелин плохо смывается, а кожа после обработки скрабом должна очиститься полностью до скрипа. Идеально подходит вазелиновая основа нанесения парфюма. Аромат будет более стойким, если на место, куда обычно попадают туалетная вода или духи. Втереть небольшое количество вазелина. Еще одно защитное свойство продукта можно использовать людям, подверженным излишней потливости. Достаточно нанести на подмышки и другие проблемные места. Небольшой слой вазелина и вуаля, самодельный дезодорант готов. Им же можно обрабатывать складочки младенцев, чтобы избежать или минимизировать проявление потницы, особенно в местах соприкосновения подгузников с нежной кожей. Отлично подходит вазелин в качестве основы для массажной смеси. Необходимо смешать его с 1-2 чайными ложками косметического масла и несколькими каплями эфирного масла с любимым ароматом. С таким средством можно получить невероятные впечатления от профессионального или бытового массажа для лица. Вазелин входит в состав многих косметических средств. В этом легко убедиться.
прочитав состав, но его можно использовать и как самостоятельный продукт, как основу для макияжа. Тонкий слой под слоем тонального крема увеличит его стойкость, позволит нанести его более равномерно, но не на каждый день, поскольку кожа под вазелином не дышит. Как средство для увеличения объема ресниц. Перед нанесением туши внимание наносить аккуратно, чтобы вазелин не попал в глаза и на слизистые, иначе не избежать раздражения и более серьезных проблем. Как средство устранения сухости губ и защиты микротрещин на губах. От попадания микробов, об этом отлично знали наши бабушки, как основу для сохранения формы бровей. Тут все ясно: намазать щеточку и расчесать брови. Для волос и ногтей. Вазелин отлично справляется с секущимися кончиками, достаточно нанести его на концы волос, чтобы прическа не распушилась и не теряла форму. Одна из самых частых проблем мастеров маникюра – огрубевшая кожа вокруг ногтевой пластины. Нанося вазелин на кутикулы на ночь, можно уменьшить интенсивность роста. Но этот прием не отменяет других способов ухода за ногтями и кожей вокруг них. Лучше использовать вазелин, если на завтра предстоит важная встреча, на котором нужно выглядеть на все 100. Коротко о том, как чудесное средство помогает справиться с бытовыми проблемами. Первые пятна на мебели легко устраняются мягкой тряпочкой с нанесенным на нее вазелином. Второе, если надоело слушать скрип открывающихся дверей шкафа или выходной зоны, смажьте вазелином петли. Третье, одежда и обувь из натуральной или искусственной кожи потеряла блеск. Достаточно немного. Вазелина растереть по поверхности, затем протереть все сухой салфеткой. Четвертое, вазелин поможет открыть заклинивший замок молнии. Пятое, избавиться от быстрого скопления пыли. Также поможет вазелин. Наносим небольшое количество средства на сухой тряпку и протираем ее мебель. Шестое, крышка лака для ногтей постоянно прилипает к горлышку бутыль. Капелька вазелина избавит от этой проблемы. Седьмое, если давно не продевали серьги в уши. Сделать это будет легче, если смазать мочки ушей и кончики украшений. Вазелином 8-е кольцо не снимается вечером с пальца, пора вспомнить про вазелин. Кольцо быстро соскользнет. 9-е, достаточно смазать вазелином. Металлические инструменты. В мастерской, чтобы забыть о появлении ржавчины. 10-е, избавиться от следов наклеек и ценников, также поможет вазелин им. Можно намазать им сому на лейку и поверхность с остатками клея. Через пару часов все снимается с помощью пластиковой карточки, а затем обрабатывается чистой салфеткой. 11-е. Вазелин поможет защитить обувь от влаги, достаточно намазать им любимые сапоги. Перед выходом в дождливую погоду, 12-е, отправляясь в поход, стоит позаботиться о наличии универсального средства для розжига. 13-е, чтобы не окислялись контакты аккумулятора климмы, рекомендуется смазать вазелином. 14-е, если новая обувь натирает, мозоли достаточно протереть место, которое трут ногу, все тем же вазелином. 15-е, он может справиться с застрявшейся в волосах жевательной резинкой, втирая волосы до устранения прилипшей комочка. 16-е, старую резиновую прокладку холодильника. Можно обновить, смазав ее этим универсальным средством. У вазелина множество замечательных свойств. Однако нужно применять это средство с осторожностью, не забывая о возможном раздражении слизистой и нечастых случаях появления аллергии на него. В остальном вазелин – лучший помощник для красоты, защиты кожи и устранения мелких бытовых проблем. Какие еще способы применения средства вы знаете? Поделитесь из своей практики. Давайте обсудим вместе в комментариях, чем полезен или вреден вазелин. На этом закончим ролик. На канале можете найти много интересных видео о пользе и вреде овощей и фруктов, а также о болезнях и способах их лечения. Поэтому прошу не забыть подписаться на канал и нажать на колокольчик. Еще буду благодарна, если поставите лайк и поделитесь роликом с родными и близкими. С вами был канал «Полезные советы». До новых встреч!